Предание старины глубокой. Пущу вас, печенеги, но помните наш уговор, что на святую Русь набеги вы прекратите с этих пор. Ты победил! Слететь высоко самой судьбой тебе дано. Лети же в Киев, ясный сокол, голубка ждет тебя давно. Князь, победила наша рать, вернулись из полона люди. Руслан разбил врагов опять, вот-вот он сам сюда прибудет. Зывайте всех на пир честной. Свободна Русь и сердцу люба за наш народ, за край родной. Хочу поднять я пенный кубок. Владимиру вовеки слава! Руси владыка и отец! Сильнее всех твоя держава! Победах воинских венец! Видать, откажут нам отец. Людмилу отдадут другому. Теперь надеждам всем конец. Пора нам освоясь и к дому. Нет, подожди, пробьет мой час. Столкуюсь с печенежским ханом. Настанет праздник и для нас. Мы расквитаемся с Русланом.
Ах, Витязь, как тебе я рада. Твоя победа мне награда за ночи долгие и дни. Когда в окошко я глядела на дальний путь, в чужих пределах мне битвы чудились одни. А мне наградой за победу была надежда, что приеду живым в родимые края. К тебе одной, краса моя. Она сбылась. Ты здесь со мной. Мой сокол ясный. Мой родной. Хазаров царство разорилось. Нам земли новые нужны. Владимир даст их за Людмилой. Не упусти такой жены. Не бойся, нет девицы в мире, чтоб не мечтала о Ратмире. Я не ударю в грязь лицом, Людмиле станешь ты отцом. Чтоб князь тебя достойно встретил, готов отдать я все на свете. Ему в подарок от меня даю я лучшего коня. Смотри, мой сын, умно, без спора, о сватовстве ведет речь. Князь стар, ему нужна опора, он ценит твой надежный меч. Невесту я возьму по праву, довольно ждать мне, наконец. А коль княжне ты не по нраву? Судьбу ее решит отец. Варлав, опять ты на пирушку? Я в стольный Киев зван на пир. Постой. Не грех мне выпить кружку. Там будет весь крещеный мир. А может, сватаешь девицу? Людмилу метишь в жены взять? И впрямь. Пора уж мне жениться. Чем я Владимиру не зять? Подарки кесаря богаты. Я вижу, ваш жених хитрец. Не должен князь обидеть свата. Он даст согласие на венец. Пиши, народ, Владимиру на праздник званный. Меньшую дочь он отдает на князя храброго Руслана. Гуляй, пляши, кому не лень, хмельной нам выпал нынче день. Бери-ка ковш, да пей до дна, у князя хватит всем вина. Yeah!
вот и сват из Византии. Молодец! Явился позже всех. А как юлят пред ним иные, смотреть противно. Смех и грех. Бегуйте, гости дорогие! Да веселится княжий дом! Налейте кубки золотые шипучим медом и вином! Княжна мила, нежней лилей. Прекрасны дочери славян. Какие косы, что за стан? Она франконских дев милее. Да, упустили мы невесту. Теперь уж сетовать не к месту. А кто он? Этот, князь. Руслан? Гроза и ужас печенегов. От постоянных их набегов он охраняет киевлян. А эти трое, что так странно, повесив головы, сидят? Они соперники Руслана. Их ревности терзает яд. Вон там Рогдай, воитель смелый, мечом раздвинувший пределы богатых киевских полей. А тот... Харлав, крикун надменный, в пирах никем не побежденный. О, воин скромный средь мечей. А третий полон страстной думы? Молодой хазарский хан Ратмир. Вот почему все три угрюмы. Да, пир веселый им не в пир. Я вас благословляю, дети. Я за здоровье ваше пью. Ту, что милее мне всех на свете, тебе, Руслан, я отдаю. Всегда люби ее глубоко. Узнай с ней радостные дни. И вечно, как зеницу ока, от всяких бед ее храни. Ее хранить я до могилы клянусь тебе, великий князь. Погибну за нее, борясь, но не отдам моей Людмилы. Родимый, навсегда отныне я покидаю отчий дом. Мне без тебя весь мир пустыня, все думы о тебе одно. Рогдай, Ратмир, Фарлав, простите, что я отвергнул вас троих. Других невест себе ищите. А у нее Руслан жених. Руслан! А чем меня он лучше? Увы, один вернусь домой. Будь счастлив, князь, Руслан могучий! Будь проклят ты, соперник мой!
звона вашего спою. Красу княжны Людмилы милой, Руслана мужества в бою. Пусть молодым суля усладу, готовят брачную постель. Пускай по древнему обряду ли вам сыграть в тавли? На бой вас вызывает князь. На вепре шел я, не боясь, но с князем биться тяжелее. Здесь, у ног твоих, Людмила, с тобой мне светлый жребий дан. Твоя навеки я, мой милый, мой сокол ясный, мой Руслан. Победитель, как всегда. Отец! Великая беда! Беда? Какая? Что с Людмилой? Похищена безвестной силой. Уйди, злодей!
ты мне не зять. Не мог Людмилу отстоять. Ведь ты же клялся. Гости, други, я помню прежние заслуги. О, жальтесь вы над стариком. Скажите, кто из вас согласен скакать за дочерью моей? Чей подвиг будет не напрасен, тому терзайся, плач злодей, не смог сберечь жены своей. Тому я дам ее в супруги с полцарством прадедов моих. Я еду. Горестный жених. Я еду. Я. Харлав с Рогдаем. И я. И даже хан Ратмир. Сейчас коней своих седлаем. Мы рады весь изъездить мир. Отец наш, не продлим разлуки. Не бойся, едем за княжной. Да будут тверды ваши руки и возвратят мне мой покой. Признаюсь вам, на силу я на волю вырвался, друзья. Ну, скоро ли встречусь с великаном? Уж что-то крови будет течь. Уж что-то жертв любви ревнивой. Повеселись, мой верный меч. Повеселись, мой конь ретивый. Друзья, расстаться не пора ли? Безвестный, веримся судьбе. Пусть каждый конь, не чуя стали, по воле путь найдет себе. Добро пожаловать, мой сын. Привет могучему Руслану. Уж 20 лет я здесь один, во мраке старой жизни вяну. Но, наконец, дождался дня, давно предвиденного мною. Мы вместе сведены судьбою. Садись.
и выслушай меня. Узнай, Руслан, твой оскорбитель, волшебник старый Черномор, красавец давний похититель, полночных обладатель гор. Тебе сказать не должен более, судьба твоих грядущих дней, мой сын, в твоей отныне воле. Прости мне дерзостный вопрос. Откройся, кто ты благодатный, судьбы наперстник непонятный, в пустыню кто тебя занес? Любезный сын. Уж я забыл отчизны дальней, угрюмый край. Природный фин в долинах нам одним известных, гоняя стадо сел окрестных, в беспечной юности я знал одни дремучие дубравы, ручьи, пещеры наших скал, да дикой бедности забавы. Но жить в отрадной тишине дано недолго было мне. Меня влекла моя судьбина. Ах, Витязь, то была Наина. Я с трепетом открылся ей. Наина, ты мне всех милей. Тебе я жизнь отдам, любя. Пастух, я не люблю тебя. И вот тогда задумал я оставить финские поля. Морей неверные пучины с дружиной братской переплыть и бранной славой заслужить внимание гордое Наины. Но сердце, полное Наиной, под шумом битвы и перов томилось тайною кручиной, искала финских берегов. Вот, воротился я с чужбины, и приношу тебе, мой друг, кораллы, злато и жемчуг. Я их добыл с моей дружиной, врагов безжалостно рубя. Люблю, люблю тебя, Наина. Герой, я не люблю тебя. Тогда, любви искатель жадный, решил я в грусти безотрадной Наину чарами привлечь. И в гордом сердце девы хладной любовь волшебствами зажечь. Я удалился в мир природы, в уединенный мрак лесов, и там, в ученье колдунов, провел невидимые годы. Герой, я не люблю тебя. Герой, я не люблю тебя. Но вот, на
Настал желанный миг. Я тайну страшную постиг. В восторге пылкого желания творю поспешно заклинания. Теперь, Наина, ты моя. Уже победу вижу я. Возможно ли? Ах, Наина, ты ли? Наина, где твоя краса? Скажи, уже ли небеса тебя так страшно изменили? Скажи, давно ли, оставив свет, расстался я с душой с милой? Давно ли? Ровно 40 лет. Мне нынче 70 пробило. Но, друг, послушай, не беда, неверной младости утрата. Конечно, я теперь седа. Немножко, может быть, горбата. Не то, что в старину была. Не так жива, не так мила. Зато, хоть я и не болтунья, открою тайну. Я колдунья. Ты тоже стар, но горя мало. Я сердце лишь теперь узнала. Я вижу, милый друг, оно для нежной страсти рождено. Проснулись чувства, я сгораю, томлюсь желаниями любви. Приди в объятия мои, о, милый, милый, умирай. Недостойный, ты возмутил мой век спокойный. Добился ты любви Наины и презираешь. Вот мужчины, измены дышат все они. Увы, сама себя вини. Ну, трепещи, девичий вор, я буду мстить за свой позор. Душою черной зло любя, колдунья старая, конечно, возненавидит и тебя. Но горе на земле не вечно. Прощай, Руслан. Счастливый путь. Советов старца не забудь.
от милого, в неволе. Зачем мне жить на свете боли? О, ты, чья гибельная страсть меня терзает и лелеет. Мне не страшна злодея власть. Людмила умереть сумеет. Твоих шатров, нескучных песен, ни перов, не стану есть, не буду слушать, умру среди твоих садов. Подумала и стала кушать. Oh.
проклятый! Сморчок! Поганец бородатый! Тяните, да что полегче не порвите. Руслан один и без коня. Теперь узнаешь ты меня. Убью, преграды все разрушу. Спасите, боги, мою душу. Бесчестный, дай тебя достать, дай голову с тебя сорвать. Ну, трус презренный, погибай! Варлав? Да, это я, Рогдай. Принять Варлава за Руслана? Так можно спутать только с пьяна. Ты обманулся. Ничего, скачи, ты там найдешь его. Ой. Встань, молодец. Все тихо в поле. Ты никого не встретишь более. Последуй моему совету. Опасно разъезжать по свету. Под Киевом в уединении, в своем наследственном селении останься лучше без забот. От нас Людмила не уйдет. Thank you.
Куды? Наездник удалой! Я все ж догнал тебя! Постой! Я жаждал встречи! Так погибай, смертельный сеча! Ты ляжешь сам средь здешних мест, чтоб не искал чужих невест! Умри, завистник злобный мой! Ты проиграл позорный бой! Что с тобой? Я чудом жив, пришел домой. Ты ж на ногах стоишь едва. Я крошки в рот не брал дня два. Пришлось сразиться с великаном. Был заколдованный мой меч. А я сумел вот этим жбаном рассечь голову ему. Да меч! О, мой любимый, ты герой, за правду ты всегда горой. Наина, ты? Я очень рад. Приветствую тебя, собрат. Явилась я с тревожной вестью. Жди появления врага. К тебе сквозь горы, льды, снега летит Руслан, пылая местью. Спасибо, дивная Наина. Но для боязни нет причины. Не зря рожден я с бородою, покуда борода цела. Ничто мне не грозит бедою, никто не причинит мне зла. Ну, а Руслан? Он обречен. Погибнет он? Погибнет он!
Опять надела, снова нет. Сняла и в зеркале. Прекрасно. Добро, колдун, добро, мой свет. Отныне здесь мне безопасно. Я этой хитростью владею. Теперь избавлюсь от хлопот. Лишь только шапку-невидимку надену задом наперед. Сюда, невольники, бегите! Сюда! Надеюсь я на вас! Сейчас Людмилу мне сыщите! Скорее! Слышите? Сейчас! Не то шутите вы со мною! Всех удавлю вас бородою! Я все углы обшарил сада, вдоль озера, круг водопада. Книжной в беседке тоже нет. И она ушла, пропал и след. Thank you.
поле, поле, кто тебя усеял мертвыми костями? Я вижу, ты жива. Проснись. Ты слышишь, голова? Опси!
Послушай, убирайся прочь. Я спать хочу. Теперь уж ночь. Зачем ты зря меня тревожишь? Прошу, скажи-ка, если можешь, как мне найти сквозь лес и горы дорогу к замку Черномора? Ты что, сразиться хочешь с ним? Куда тебе? Не хватит духу. Ведь Черномор непобедим. Раздавит он тебя, как муху. Ты ж на коне сидишь едва. Молчи, пустая голова. Я еду, еду, не свищу, а как наеду, не спущу. Ого! Да ты пылаешь злобой. А ну-ка, трань меня, попробуй. Ой, Витязь, шею сломишь даром. Не трусь, наездник, и меня порадуй хоть одним ударом, пока не заморил коня. Довольно, Витязь, разумила меня твоей десницы сила. Я испытал тебя, ты тот, кого я ждал за годом год. Так выслушай меня, герой. И я был Витязь удалой, но Рок послал мне супостата, соперника, меньшого брата. То Черномор, волшебник злой, рожденный Карлой с бородой, меня он с детства ненавидел, мой дивный рост его обидел. Однажды ночью в тишине, подкравшись точно зверь ко мне, мечом меня он обезглавил, и жизнь мне в голову вложив, волшебный меч стеречь заставил. Пока не отомщен, я жив. Но ты, герой, храним судьбою. Бери мой меч, и Бог с тобою. Но помни, всюду и везде вся сила Карлы в бороде. Лишь бороду мечом отрубишь, его могущество погубишь. Я верю, твой совет поможет и меч злодея уничтожит. Я вновь тебе с тревожной вестью. Руслан достал волшебный меч. Летит к тебе, пылая местью. Он может бороду отсечь. Руслана ты должна убить. Не то тебе самой не жить.
Да-да, владыка, я тот час лечу исполнить твой приказ. Зови русалок на поляну, пускай заводят хоровод. Должны мы сбить с пути Руслана, потом завлечь в глубины вод. Коня накормишь сон травою, чтоб шагу он ступить не смог. За все заплатишь головой. Уже злодей трубит свой рог. Сойди ко мне, о мой Руслан, самой судьбой ты мне дан. Лжешь, нечисть, прочь, посторонись, вперед, мой конь, вперед, проснись! Thank you.
ко мне, мой друг. Скорей, вон там Руслан. Его убей. Помогите! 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 Прочь!
Вперед, мой конь, вперед! Хоть загони совсем коня, но не уйдешь ты от меня! Знаешь, что такое бездна? Я здесь, Руслан! Я здесь одна! Напрасно ты его зовешь! А Черномора не уйдешь! Где ты, друг мой милый? Неужто это мой Руслан? Его черты, походка, стан. Но бледен он, в очах туман. Несчастный, ранен он стрелою. Руслан. Она моя! Чудесный миг! Заветной цели я достиг! Thank you.
Черномор! Я у ворот! Тебя на бой мой рог зовет! Тебе вредить я перестану, молодое мужество любя, забуду все. Прошу тебя, спущусь, но только с уговором. Молчи, коварный чародей. Послушай, Витя. С Черномором, мучителем жены своей, Руслан не знает договора. Сей грозный меч накажет вора. Лети хоть до ночной звезды, побыть тебе без бороды. Витязь, сжалься надо мною. Я голова дышу. Нет силы боли. Оставь мне жизнь в твоей я воле. Скажи, спущусь, куда велись. Теперь ты наш. Ага, разжишь, смирись. Покорствуй русской силе. Неси меня к моей Людмиле. Твоя краса, а шлем седые волоса.
Помогите! Помогите! Людмила, где ты, жизнь моя? Откликнись, слышишь? Это я! Где Людмилы следу нет. В очах моих темнеет свет. Но нет. При мне еще мой меч. И еще голова не пала с плеч. Друг мой милый. Людмилу ты найдешь в беседке. Она там спит в волшебной сетке. Я здесь, Людмила! Здесь! Мужайся, князь! В обратный путь ступай со спящей Людмилой. Наполни сердце новой силой. Любви и чести верен будь. Thank you.
торжествуешь, да. Но помни, ждет тебя беда. Мой сын, немедленни мгновенья мчись ветром печенежский стан. Пришла пора для наступления, не то появится Руслан. Гонец спешит так рьяно. Балует, видно, кто-то с пьяну. У стражи на виду под носом. Уж не лазутчик ли с доносом? Я сын посла, всесильный хан, к тебе из Киева с доносом. Вели скорей спороть кафтан и не тяни с допросом. За добру весть прими, гонец. Пришел сомнением конец. Иду на штурм седлать коней. Узнает Русь, кто всех сильней. Так вот, сынок, каков ты пленник. Но погоди, подлец, изменник. Заплатишь жизнью за позор. Недаром жут пошел в дозор! Шута в костер и сжечь дотла! От пепла нам не будет зла! Поймать шута!
счастье мне сулили уста волшебниц молодых, оставив теремы веселый в тени хранительных дубров, сложил я меч и шлем тяжелый, забыл и славу, и врагов. В рыбацкой хижине в глуши с тобой я счастлив, друг прелестный, с тобою свет моей души. Ратмир, в пустыне безмятежной, в объятиях подруги нежной. Что вижу я? Зачем оставил свой меч, который ты прославил? Мой друг! Теперь я лишь рыбак. Душе наскучил бренной славы пустой и гибельный призрак. Любовь и мирные дубравы милее сердцу востократ. Я рад, что счастьем ты богат. Я все забыл, товарищ милый, все. Даже прелести Людмилы. А знаешь, ведь она со мною. Возможно ли, какой судьбою, что слышу, русская княжна, она с тобою? Где она? Позволь! Но нет, боюсь измены. Моя подруга мне мила. Моей счастливой перемены она виновницей была. Она мне возвратила вновь и мир, и чистую любовь. Блажен, кто на просторе, в укромном уголке, не думает о горе, с ковшом вина в руке. Блажен, кто веселится в покое без забот, с кем ласковые девицы, кто сладко ест и пьет.
Гуляю я с красоткой, доволен, сыт и пьян. Нам век людской короткой для наслаждения дан. Ну, Витязь, дождался ты дня, давно обещанного мною. Бери свой меч. Седлай коня, поедем за твоей княжною. Поедем за твоей княжной. Фарлав красавчик, друг прекрасный, он так неопытен и юн. Идет за ведьмой в путь опасный. Спаси, спаси его, Перун. Тебе желанно. Твое настало торжество. Чего дрожишь? Убей Руслана. Пока он спит, убей его. Вот так, что так тебе желанно. Слышишь, как шумит народ? Какой-то витязь на коне стоит у золотых ворот. Немедля звать его ко мне.
здесь! Фарлан, уже ли тобою враг ее убит? Какие силы ей владели? Что с ней теперь? Людмила спит. Давно, Фарлан? Я так нашел ее недавно в пустынных муромских лесах у злого лешего в руках. Там совершилось дело славно. 3 дня мы бились, луна над боем 3 раза подымалась. Он пал, а юная княжна мне в руки сонную досталась. Но кто прервет сей дивный сон? Когда настанет пробуждение? Не знаю. Скрыт судеб закон. А нам надежда и терпение одни остались в утешении. Людмила спит. 3 дня он бился. Никто не может разбудить. Что гремят там гласы трубные? Рога, тимпаны. Гуси, бубны. Так князь велел, чтобы княжна преодолела чары сна. Готовьтесь все на смертный бой.
Руслан в степи, с мечом в груди. Ну нет, Наина, погоди. Пока не наступила ночь, Руслану я смогу помочь. Налью кувшин водой живою, наполню мертвою водой. Балтергамыш, несем урон! Нас бьют кругом со всех сторон! Гоняй быков! А киевлян их пустим, как живой таран! Водою мертвой и живою краплю тебя, чтоб полный сил ты ожил, встретился с княжною и вражьи силы разгромил. Но где Людмила? Вновь один. Судьба свершилась, о мой сын. Тебя зовет кровавый пир. Твой грозный меч бедою грянет, на Киев снидет кроткий мир. Людмила там тебе предстанет. Возьми заветное кольцо. Коснись им чела Людмилы, и тайны чар исчезнут силы, врагов смутит твое лицо. Настанет мир, погибнет злоба. Достойны счастья будьте оба. Прости надолго, Витязь мой. Не скоро свидимся с тобой. Куда погонщики глядят? Ведь все быки столбом стоят! Великий хан, прошу пощады! Тебе служить до смерти рады! Ты одного не досмотрел! Быки боятся русских стрел! Гоняйте русских! Есть полон! Из них создам быкам заслон!
наши жены, братья, чада! Как тигр, как лютый зверь. Грозней, грозней! Еще грознее! Старайся гнуть, не то, поверь, я подстегнуть тебя сумею. Великий воин. Руки Людмилы он достоин. Она жива. Глаза открыла.
Руслан. Мне воскресили дочь мою. Руслан, ты мне вернул Людмилу, тебе ее я отдаю. Но чья рука меня убила? Моя рука! Руслан, помилуй! Прости меня, Владимир, князь! Поддавшись силе чародейства, свершил я гнусные злодейства, к Людмиле страстью распаляться. Уйди, презренный человек! Радости в тебя прощаю, но при дворе моем навек тебе являться запрещаю. Беги скорей, а Ника воин, пока не передумал князь. Тебя по мордой сунуть грязь, а ты грязи недостоин. А где же страшный Черномор? Без бороды он нам не страшен. Пестрым колпаком украшен, шутом он будет с этих пор. Мы бедствий праздные конец, зовем на пир всех во дворец. Владимир в гриднице высокой запировал в семье своей. Дела давно минувших дней, преданье старины глубокой.